Скажите, а вы здесь стоите все время? Да. Э -э, днем. Днем только, да? да? А кто, кому нужно обратиться? Кто-то старший может у вас есть? Э, да, старший, но мастер, что посадили в просто да. мы думали, что я сейчас подошел до вас и думаю, что может у нас тоже, в принципе, это же ментовский беспредел, грубо говоря. Э, может то, мы как-то объединялись с вами? Можно, Дивіться, у нас просто дуже багато керівництва. У нас там багатий завод. все. виділяється фінансування. Можливо, могли б якось підтримати там плакати. воно напічати таке, щоб бо. А з ким можна поговорити? Можна у нас поговорити? Можна нас, нас, можна? нас... ви теж можете. У нас така проблема. Я з Кременчуга, у нас там підприємство, я не вирішив, завод, Там... З керівником районної міліції, можна сказати, вирішив забрати це підприємство рейдерські захопити. Зараз у нас Криківський районний суд там буде рішення виносити, і воно, звичайно, ж проплаче, то ми плануємо теж, б можливо було до вас під'єднатися, приїхати з людьми, з плакатами, стати, що проти ментовського безпреділа. Тут журналісти і виступити перед журналістами. Можна ми, ми, так, ми, нічому, про своє рейдерство. мені чому і казав, що керівник, щоб до вас звернутися, тому що ви ж скоріш по всіх телеканалах, що, може, ви якось б нас підтримали. Да. Да. Вы приедете, мы дадим возможность выступить, выступить на вашем да. э, да, западе. И да. Второй, да. И второй момент. Э, я же шел э, с Полтавской области, uh -huh. поэтому здесь даже уже как бы... Это и вы шли. Да, да. И, тут уже, и тут уже даже вопросов нет. Мы э, вас присоединившись, мы дадим обязательный эфир. Не підтримую. Ти там мовчиш, підтримую в районі. Ось такі етикетки ну, нас, зробити, ми зробити. Ми можемо зробити плакати, у нас просто фінансування дуже багато. Ми, в принципі, зробимо плакати, що проти ментовського безпреділа, проти рейдерства. Ось такі зілки підтримуємо в Радівську ходу. У нас учасники, ви вони. Ми учасники, бо ми йшли. Підтримую в Радівську ходу. І ви присоединяєтесь к нам. Вони тільки услышать, що влились люди, вже будуть. Вони вже треба держатися <гум estate> <effect> Володимир Миколавич, добрий день. Да, Це Максим турбує вас. Да. Володимир Миколавич, таке питання, що я зараз з керівником своїм поспілкувався. Зараз з ним спілкуюся. І він би хотів з вами переговорити два слова, якщо можна, якщо ви не проти. Да, можна. Буд, будь ласка, зараз я трубочку вам дам. Володимир Ніколавич, мене зовут Ніколай Петрович. У мене який вопрос? У нас там в Кремінчує просто йде захват предприятия. И как бы мы всех людей бросили туда, чтобы они стали стеной в воротах. Можно как-то с вами договориться? Смотрите, мы э, готовы там, ну, как угодно, профинансировать просто, чтобы с этими плакатами кто-то у вас стал, и вы там выступили, что вы нас поддерживаете. А мы сейчас привезем плакат, что мы поддерживаем в Радеевску ходу. Много телеканалов. Если вы присоединитесь... Нет, мы присоединимся по-любому. Мы по-любому присоединимся. Мы вам даем, как бы, возможность в первую очередь чтобы рассказать о ситуации которая сложилась в Кремищуге угу. и что вы, вы получите эфир всех телеканалов. Я понял. Сколько нам сейчас надо передать денежек? То есть какой аванс передать с Максимом, чтобы все было нормально? Ну здесь деньги нам так ну деньги нам не нужны. Нам люди там дают 3-4 тысячи за день мы собираем. Это достаточно для того, чтобы покушали, попили, кофе, чай там. Ну, а так там деньги, на деньги но деньги... Ну, я там имею в виду, вынос. вы же понимаете, что все равно всем надо жить, чтобы вы нас как бы так на активно... Листовки, на листовке, э, на листовке, но... Через час-полтора мы будем. Сейчас речи не идет. Ну, люди сдают там, в коробку бросают там 10, 15 гривен, 50, 100. Кто -то, сколько можно, сколько дают. Они идут чисто на содержание вот всех этих вот вероятно. Ну но раз я раз просто раз. я почему сказал, вы сказали, что 4 тысячи гривен собираете. Я думал такую сумму. Если больше, мы готовы больше оказывать поддержку. Лишь бы и наш вопрос тоже как бы ну поднялся. Ваш вопрос мы готовы поддержать. Я заговорил, что это, это это как раз и есть то, с чем мы собираемся бороться, чтобы был закон них. Если есть, если есть э, законный собственник этого предприятия, есть люди, которые работают, вот они как раз и есть собственники. Это что хотят там захватить? Это уроды, которые должны замочить от изначально. <свистит> а, Что-то прервалось. Э -э ну <свистит> все, мы сейчас э -э как бы с Максима отправляем, то есть все там решаем, и где-то через час он будет у вас. Если что, <свистит> как бы звоните, обращайтесь, все будем помогать, и нам ваша помощь очень кстати. Хорошо, я все. думаю, что я говорю, что здесь сейчас каждый человек на счету дорог для того, чтобы мы не потеряли страну. Я понял. Все, мы финансы это передаем и ждем вашей помощи. Большое вам спасибо. Все, спасибо и вам. Да, да, Давай. Значит, э, насчет денег. Да. Э, значит, Вам, я не слышал, Шевшок что с вами разговаривал, он там что-то что нам обещал помочь, там какую-то там сказать помощь. Да. Это я думаю, что решаем. Значит, смотрите. Если есть, если есть какая-то ну, возможность помочь, Спасибо. то это то, что я говорил, баннер. Э, для того, чтобы мы это сделали. Ну, значит, деньги эти. Угу туда в этот шкатулку ребята не только чтобы она гревневой массе было если там он денег делал. но у меня у меня есть доллары не ну доллары нам не нужны я могу как бы Поменять, поменять, поменять принесешь он положишь там. Вот. А то, что мы говорили с ним, я услышал, что там действительно у вас есть большая проблема. Мы уже здесь объединиться. Мы готовы будем действительно предоставить эфир. А канал, поверь мне, что будет очень много. Да я знаю, если... Если... все двигаться, я знаю. Да, да, все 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 а если мы это сделаем как бы общую, такое... я думаю, что это э... я... Это наша общая проблема. 20 я согласен с вами. Да. Да.